Всем привет! Давайте разберем песню. Песня несложная, тут всего 4 аккорда: АМ, G, ДМ и F. Ну, может, интересно обыграть, вот особенно вот здесь. Ну, поехали, по ходу дела. То есть вот начинаем с АМ, да, ставим стандартный АМ на второй струне первый лад, на третьей, четвертой струне второй лад. И играем такой перебор. То есть вот мы начинаем. И мне это... Поставляем и играем такой перебор. 5, 4, 2, 3 вместе. И все. Просто играем много раз. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Мы играем 5 раз, но на 5-й раз еще в конце играем 4-ю струну. То есть получается 1, 2, 3, 4, 5. В конце еще 4-ю. Да, вот получается. И идем дальше. То есть вот сыграли так АМ, да, вот 1, 2, 3, 4, 5. В конце 4-ю. Да, вот перебор еще раз. 5-я, 4-я, 3-я, 2-я вместе. G. На G мы зажимаем на 6-й струне 3-й лад, на 5-й струне 2-й лад. Тут мы играем, ну, тот же самый перебор, только бас 6-я. То есть получается 6, 4, 2, 3 вместе. Когда играем 3-й раз этот перебор, мы на 2-й струне добавляем 1-й лад, а на 4-й раз убираем. Получается 1, 2. Третий раз мы добавляем на 2-й струне 1-й лад. И потом убираем. Получается вот так. Идем дальше. ДМ. Стандартный ДМ на 1-й струне 1-й лад, на 2-й струне 3-й лад и на 3-й струне 2-й лад. То же самое все, но на струну ниже. То есть мы играем 4-ю, 3-ю, 1-ю, 2-ю вместе. Тоже 5 раз, как уже было ранее. И стандартный F, это баре на 1-м ладу, на 3-й струне 2-й лад, на 4-й и 5-й струне 3-й лад. Тут мы играем 6-ю, 3-ю, 1-ю, 2-ю вместе. Тоже так же 5 раз. И начинаем потом заново АМ. G, DM и F. Вот тут, как вначале показывал, немного тупанул, то есть можно DM. И вот тут сразу перейти вот на такой F.
и отсюда уже идти сюда. То есть, да, вот мы сыграли ДМ. И теперь зажимаем F в таком виде. Это будет на четвертой струне третий лад, на первой и третьей струне пятый лад, и на второй струне шестой лад. Да, вот у нас есть аккорд D, и мы его просто двигаем, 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 и на четвертой струне тоже бас двигаем. То есть, да, вот если вот так у нас D идет, все сдвигаем на один лад вперед, то есть весь аккорд подвигаем, и тут бас тоже, да, сдвигаем вместо нуля один. Так мы двигаем его. То есть вот у нас F будет в таком виде. Да, давайте еще раз. На четвертой струне третий лад, на первой и третьей струне пятый лад, и на второй струне шестой лад. Играем как DM. Четвертую, третью, вторую, первую вместе. Тоже пять раз. Ну, перебор везде одинаковый уже. И вот переходим на M в таком виде. Это как DM, только двигаем на восьмой лад. Давайте тоже скажу. На первой струне восьмой лад, на второй струне десятый лад и на третьей струне девятый лад. Бас пятая. То есть 5, 3, 2, 1 вместе. Ну и тот же самый перебор. Теперь G. Да, вот такая в предыдущей, только на два лада вперед. Тоже давайте скажу все уж. На четвертой струне пятый лад. На второй и третьей, на первой и третьей струне седьмой лад и на второй струне восьмой лад. Также играем два раза. А третий раз мы мизинец чуть-чуть опускаем вниз и зажимаем на первой струне тоже восьмой лад. То есть, да, мини-барре ставим мизинцем. То есть на второй и первой струне восьмой лад нужно зажать. И потом на четвертый раз, когда мы играем, мы поднимаем палец обратно. То есть, да, вот получается первые два раза так. Теперь третий раз вот перебор играем. Палец опускаем мизинец вниз. Сыграли. Четвертый раз палец, мизинец вернули обратно. Потом ДМ. Стандартно уже. И F. Опять АМ. И после F у нас идет C. Стандартный C. На второй струне первый лад, на четвертой струне второй лад и на пятой струне третий лад. В C басовая пятая. Играем 5, 3, 2, 1 вместе. Тоже 5 раз. В конце можем просто провести вниз. Переходим на припев, уже можем перейти боем играть. То есть вот сыграли, да, С. И уже припев играем боем, так будет поинтереснее. Ставим АМ, играем вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Итак, все аккорды, да, давайте еще раз. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. G можно полной не играть. Мы зажимаем на второй и шестой струне третий лад, на пятой струне второй лад. Первую струну можно заглушить. Ну или первую даже можно открытой сделать. Когда играете боем, будет нормально звучать. Да, вот первую лучше открытой оставьте. DM стандартный. Ну, бой везде одинаковый. И F тоже стандартный. Опять можно сюда перейти, в конце песни. Солнце песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.